Уже зима. Как-то не чувствуется праздника зимы. И у нас скоро Новый год, и у нас ничего не будет. Даже елки не стоит. А давай-ка мы сделаем камин. У нас будет и праздник, и тепло. У нас в доме будет праздник. Всем привет! Вы на канале Маргарита ТВ. Мы будем делать картонный камин. Давайте начинать. Берем коробку. У нас такие коробки 4 штуки. Это как машина. Я уже делала из такой одной коробки машину, если честно. И я клянусь, друзья, это честно, я сделала машину. Начинаем. Так, теперь скотчем будем заклеивать. Вот, я все сделала в коробке, видите? Вот, 1, 2, 3, 4. Теперь будем составлять. Смотрите, какой у нас получилось. Какой большой камин у нас получился, да? Да. Вот такой штукой мы будем украшать. Вроде бы, если я сочетала, 4 изюминки. Кого? Изюминки. 4 изюминки не хватает? Да. Ну хорошо. Друзья, хотите, я вам покажу свой любимый шар? Показывай. Ага, какой красивый. Он открывается, туда можно положить конфетки. А нужно спрятать какой-то сюрприз. Да! Это можно, знаешь, что сделать? Тайник такой. Представляешь?
Давайте. А, вот что мы забыли. Ну все, я думаю, мы закончили, да? Да, давайте выключим свет и посмотрим. Ну беги, выключай. Ого, как красиво. С этой стороны подписаться, а с этой еще два прикольных видео. Ой, то есть наоборот, с этой подписаться, а здесь еще классное видео. Ставь лайк и подписывайся на канал Маргарита ТВ. Всем пока!